Удивительное было с, uh... Совместимость здесь и самих участников, и что здесь присутствуют и представители органов власти, и представители общественности, и представители громадских рад, и тем более, что все с нашей Запорожской области. Что важно? Считаю, что важным является тот момент, что в данном семинаре принимали именно участие и власть, и общественность. Потому что, как и одним, и как другим, необходимо учиться коммуницировать не только в теории, а и на практике, как здесь сегодня было. И поэтому, чем чаще будут проходить такие семинары, думаю, тем меньше у нас будет проблем на практике потому что сегодня и вчера мы большую часть вопросов могли решить уже здесь примерно договорясь как можно решать проблемы чтобы ну, было минимальная конфликтная ситуация Новое для меня это было более детальная вот, проработка компании Advocacy, как это непосредственно делается вот, пошагово вот это было для меня новым и интересным и я думаю, что я буду использовать это в реализации наших проектов, в частности проекта психологической помощи онкобольным детям и онкобольным взрослым. Также для меня была интересная информация о структуре органов власти. То есть это, можно сказать, много моментов было новых для меня, и это было тоже очень интересно и очень полезно. Общее впечатление очень хорошее, было много позитива, очень позитивные тренеры и вся такая вот атмосфера была наполнена энергией и позитивная. Я на этом тренинге наконец-то разобрался, что такое адвокаси, потому что был в немного, не совсем, как говорится, хорошо плавал в этой сфере. Потом значит, правильно сумел разобраться в том, как действительно надо использовать рычаги той власти, которая у нас есть, и как правильно давить на власть, которая у нас есть в нашем непосредственном населенном пункте, как добиться действительности того желаемого результата для нашего, для нашего общества, чтобы действительно все, что мы делаем, было и результативно, и грамотно сделано, и правильно оформлено. Ну, в принципе, все, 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 все было замечательно. Самое главное то, что мы действительно, во-первых, нашли новых знакомых, обменялись все-таки контактами, будем друг друга поддерживать, находить новые интересные темы для разговоров. И также понравилось то, что мы все работали как единое целое, как команда. Информация для меня новая и, и актуальная. Особенно то, что касается как. Работать э, с другими людьми вот, в плане общественности, связи, коммуникации. Вот этот вопрос для меня, наверное, был немножко проблематичен. То есть до чего-то я дошла, до чего то сама еще не дошла, а тут услышала. И, ну, как, на вооружение себе подсказку, как действовать в тех или иных ситуациях. Очень понравились проблемные или, или, по-другому назывались, когда надо было творческие решения принимать. Вот. Как подготовить какой-то проект. Тоже для меня было новым, очень полезным. Поэтому я довольна. Всем спасибо. Тренинг настолько заражает нас оптимизмом, во-первых оптимизмом в смысле вот, общественной деятельности. Мы увидели здесь и встретились с людьми, которые действительно неравнодушны ко всему, что происходит в нашем обществе. И, знаете, бывает порой, что человек думает, все, нет в жизни справедливости, нет в жизни людей, которые бы могли тебе помочь. И вот на этом тренинге мы увидели, что на самом деле такие люди есть, и это люди разных возрастов, разных профессий. А самое главное, что есть те еще, которые ведут за собой других, ну вот в частности представители товарыства Лева, причем делают это мастерски, профессионально, умело. Я би сказала, з якоюсь більшою долі альтруїзму і відвіданості. Мене дуже гарні враження від групи, бо е, тут були люди, які особлюють таке поєднання співпраці між громадськими організаціями та органами місцевого Фрядування. Люди, які починали з громадських організацій, але які ну, знайшли себе в місцевій владі, і вони можуть дивитися на цю ситуацію. Питання співпраці з владою достатньо е відкрито, і критично, як зі сторони громадських організацій, так і зі сторони влади, і в них є достатньо життєвий досвід, який допоможе іншим громадським організаціям більш ефективніше працювати в даній сфері. Пічління дуже много. Наверное, основное впечатление то, что мои ожидания оправдались, то, что я хотела услышать, и информацию, которую я хотела получить, я ее получила. Вот, и то, что, наверное, самый лучший результат этого тренинга, то, что мне не хватало в моей работе. Теперь у меня ну, как бы эти знания есть, и я их могу использовать то есть для более эффективного продвижения социальных проектов и программ в дальнейшем.